Всем привет, друзья! Вот сегодня отправился на рыбалку опять же, половить окуня. Вот на такое прекрасное место. Опять новое место, тут рядом водопадик такой маленький. Ну, ручеек, родник. Водопадик, родник. Чуть-чуть ветерок. Сейчас время где-то 9:30, 9. По снастям у меня удочка Каида Корсар с тестом 3-12 грамм, двухметровая. Кадушка Каида Дифер 1000. Плетеный шнур 0,08 с тестом на нагрузку 3 килограмма 700 грамм. Так. Буду пробовать ловить сегодня на ту же оснастку, на которой я вчера хорошо отловился. То есть это вот так вот. Карабин, чебурашка 3 грамма и крючок. Вместо 11 номера поставил 9, чтобы как-то поменьше еще рыбка попадалась. Ловить буду на червя. Насаживаем нашего червяка. Пробуем ловить. Ай, ё-моё, я сегодня этот забыл. Пакет взять для рыбы-то. Ё-моё, только сейчас вспомнил. Конечно, эта примета хорошая, но куда рыбу ложить? Вот здесь плескается. Непонятно что, но меня стащил. Ё-моё, тут муравьи пытаются что-то на меня залезть. Я не знаю, что я им сделал плохого. Пытается на меня залезть и укусить меня. Это есть, вот он. Первый, ну куда его ложить, этого первого? Блин, без этого еще пришел. Он какой-то пакетик есть у меня здесь. О! Блин, это хороший прям, это прям... Ё-моё. Куда его такого ложить-то? Все брызгает. Ой, вот это прям знатный попался. Слушайте, что-то у него это... Что-то у него... Глядите. Кто-то ему повредил. Я не знаю даже, что за рыба могла так сделать. Щука вряд ли так может. Может, какая-то выдра? Кто ее знает. Блин, это прямо такой хороший попался. Бодрый. Тут веточки мешают. Да, вот эту надо веточку это убрать, потому что она мешает. Нехило так. Во. Друзья, вот он. Червяк. Хотя он и так нормальный весь. Продолжаем ловить. Опа. Был пацанчик. Был удар, кстати, хороший был удар. Говорили, сегодня дождик будет. Но не знаю, будет, не будет. Оп, а мы тем временем ловим. Мы тем временем их ловим. Туда их будет в портфель кидать. Ничего. С рыбой. Измазанный, но с рыбой. Есть еще один. Хорошенький. Вот еще ветка мешает. Тоже надо сейчас приходовать. Давай-ка отсюда.
Вот он на паузе именно берет. Вот такой вот хороший. Так, надо попить. Нашу. Опа, есть. Есть. О, опустил на самое дно, ребят. Сразу же поклевка. Так, вот ближе к бережку и сразу же есть один. Есть один. Тихо, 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 тихо. Ой, хороший. Нормас пойдет. Прям вообще офигенный. Ну это прям вообще хорошие пошли. Я, кстати, понял то, что... Да ё-моё. Я, кстати, понял то, что вот здесь где-то одна самка сидит, и около нее дофигища самцов. И вот клюют самцы, они самки даже не дают клюнуть. Тут, походу, здоровенная самка сидит, выметает икру, и около нее самцы оберегают. И вот они, походу, долбят этого червяка, думают, то, что он какой-то опасный. Была поклевка. Ой, какой хороший это, ё-моё, клюнул-то. Ребята, это вообще офигенный клюнул. А вот как раз и походу мамка клюнула. Хотя нет, не мамка. О, это прям горбач. Смотрите какой. Это прям такой офигенный. Прям. Ё-моё, прям хороший. Прям вообще классный. Вот, друзья. Тихо, тихо. Пока водички попью. Сейчас как какой-нибудь самяра даст удочку. Утащит. Самый у нас здесь есть водится. Да я не сомневаюсь. Вот в таких местах-то самые-то могут быть. Ё-моё. Тихо. Ну, пока что самые-то не активны, не летом. Вода прогреется, да, они будут активны. Пока что вот хищники, вот эти окуня всякие, они активны. Но к лету они, наоборот, не активны. Опа, была поклевочка. Реализовали мы ее. Есть и хорошенький окушок попался. Хорошенький. И маленькие. И вот такие средние. Даже поклевки не было. Стоять. Слушай, тут везде ветер. Сюда пока что не попадает он.
Ой, хороший, смотрите какой. Ё-моё, блестит-то. Ой-ой-ой-ой. Красивый ты какой. Ой, какой. Смотрите. Все-таки красавчик ты клюнул. Ну-ка, ну красавчик. Давай, еще терзай. Опа, а вот он. Блин, какой сегодня-то клюет хороший, ё-моё. Смотрите какой. Прям такой уже съедобный. Ой, нормас прям. Ну, блин, жалко, что весь рюкзак испачкал. Но это не главное. Мы же сюда, ё-моё, не чиститься пришли. Зарывы пришли. Так, давайте еще дразним. Он то есть менее активный сегодня стал, поэтому дразним его. Ох, какой! Блин, какое место-то, ё-моё. Прям супер. Прям супер. Голавлик пока не активизировался. Опа, ну фух. Отцепил хотя бы. Топляк. Топляк. А, есть. Прям под самый берег, ребят, кинул. Походу он в каких-то норках сидит своих. Оп, сразу новый червь. И клюет прям. Так, давай, стоп. Опа, еще один. Еще один. Есть. Так, пусть он пока обрызгает тут все своей приверженностью. Да. Ё-моё, мы там окуней-то нафигачили сколько? Ядрицкая сила. Ух, блин, поклевка была, ребята. Клюнула ветка. Нифига, я даже не знал, что у ветки бывают поклевки. Это да. О, все, последний. Ну что ж, друзья, вот и закончилась наша рыбалка. Половили в таком прекрасном месте. Конечно, муравьев здесь просто уйма. Ё-моё, сколько их здесь. Сейчас покажу одного. Видно вам тут его, нет? Вот их тут дофигища. Но мы рыбу наловили. Сейчас вам это дело покажу. Это дело я вам покажу. Во! Офигеть, рюкзак забери. Так, где здесь крупняк? Я здесь крупняк ловил где-то. Где-то он здесь лежит. Да, отстирывать его надо, конечно. Вот этот, что ли? Да, вот этот, походу. Да, вот этот крупняк. Такой нормальненький. Ну и остальные тоже. Не первого сорта. Ух, ё-моё. Ну, кому видео понравилось, ставьте лайки. Оставляйте комментарии. А я на этом заканчиваю, потому что сейчас уже должен дождик начаться. Мой с этим велосипед. Что ж, всем пока.